Всем привет, Valtra T193. Разобрали крышу, достали мотор отопителя. Тракторист говорит, что у него появился шум. Так, вот он так выглядит, Valtra T193. Ну вот, наблюдается люфт крыльчатки. Из-за вот этого, может, он, в принципе, и шумит, какая-то ржавчина. Здесь более-менее нормальная крыльчатка, без люфтов. В общем, крепится он на 3 самореза. Раз, два, три. Подключается 2 разъема. Вот они. Сейчас поменяем, поставим новый мотор и можно дальше работать.